Ayons une loi qui interdit la propagande gay et que l'uniforme des volontaires ait les couleurs arc-en-ciel. Si vous pensez que c'est moi qui ai créé ces uniformes, vous vous trompez. Nous n'interdisons rien, nous ne visons personne, nous ne punissons pas criminellement de telles relations, contrairement à d'autres pays. Entendre parler de cette option. Regardez l'Irak, la Libye. Est-ce que c'est le bonheur là-bas? Est-ce que ces pays sont en sécurité aujourd'hui? Nous savions tous que Kadhafi était un tyran. Mais pourquoi n'écrivez-vous pas ce qui s'est passé après sa chute, à Sirte notamment? La Russie serait-elle prête à accueillir Bachar el-Assad? À cette question, Vladimir Poutine répond narquois. Assad a visité beaucoup plus souvent Paris que Moscou. Sur les visites du président Assad, père et fils, je n'ai aucune responsabilité. C'est un autre temps. Malgré ce dialogue plutôt musclé, le président Hollande a accepté une invitation. I talked about my desire to promote institutional change in parts of the world. Like Iraq, where there's a free press and free religion, and I told him that a lot of people in our country, you know, would hope that Russia would do the same thing. I fully understand, however, that there will be a Russian-style democracy. We certainly would not want to have the same kind of democracy as they have in Iraq, I will tell you quite honestly. L'OTAN affirme que son bouclier antimissile n'est pas dirigé contre la Russie, mais contre l'Iran. Vous me faites rire. Merci. C'est bon de rire après une dure journée de travail. Je vais rentrer chez moi de bonne humeur. Better you do it yourself. Okay. Rare pour terminer, le rigide président Poutine parti dans un fou rire en pleine réunion de cabinet. Réaction tout en spontanéité à l'humour involontaire de son ministre de l'Agriculture. Il vient de suggérer d'exporter du porc vers l'Indonésie. Gros marché certes, 260 millions d'habitants, mais près de 90% de musulmans. А где заканчивается граница России? Граница России заканчивается через Берингов пролив с США. Граница России нигде не заканчивается. De sécurité, mais il faut pas avoir peur là-dessus. Nous allons vous aider. Nous allons assurer la sécurité. En tout cas, nous allons faire tout ce qui dépend de nous pour qu'il n'y ait plus de nouvelles menaces. Je pense que c'est dans cet axe qu'on doit réfléchir surtout. Quant aux questions de sécurité, je veux rassurer Vladimir, je n'ai pas peur parce que la France a une armée. Человек пришел на Лубянку и говорит: я шпион, хочу сдаться. Ему говорят: а вы чей шпион? Он говорит: американский. Ну, тогда в пятую комнату. Он пошел в пятую комнату. Я американский шпион, хочу сдаться.
А у вас оружие есть? Есть. В седьмую, пожалуйста. В седьмую. Я шпион, хочу сдаться, у меня есть оружие. В десятую. В десятую. Я шпион, хочу сдаться, у меня есть оружие. А средства связи есть? Есть. В двадцатую комнату пришел. Я шпион, у меня есть оружие, средства связи, хочу сдаться. Его спрашивают, а задание-то у вас есть? Есть. Ну идите и исполняйте, не мешайте людям работать. Рассказать вам анекдот про израильскую армию. Значит, вот молодого солдата спрашивают, если на тебя идут там, ну скажем, 20 террористов, что ты будешь делать? Я возьму УЗИ и буду стрелять. Молодец. А если на тебя идут танки, я возьму, значит, гранатомет, буду защищаться. Молодец. А если вот самолеты летят, и танки идут, и еще террористы наступают? Он говорит, господин генерал, а я что, один воюю в нашей армии? Будет готов сотрудничать с Россией в случае победы на выборах, а вы готовы с ним иметь дело, несмотря на то, что он выступает за более тесное сотрудничество с Европой? Мы же на бизнес-форум приехали, правильно? Давайте говорить конкретными категориями. 3,5 ярда, они нам, миллиардов, они нам должны. Пусть вернут деньги для начала разговора, так, чтобы создать благоприятные условия. Действительно так сложилось. У меня в Италии и с ним всегда были дружеские отношения, и с Берлускони, с которым они постоянно конфликтуют на политической сцене. Берлускони судят сейчас за то, что он живет с женщинами. Если бы он был бы гомосексуалистом, ему пальцем бы никто не тронул. Я не знаю, почему-то немецкой общественности не нравится атомная энергетика. Ну, я не хочу давать никаких комментариев. Вот, но... Я вообще не понимаю, чем вы будете топить. Газа не хотите, атомную энергетику не развиваете. А что вы будете дровами топить? Ну, дрова тоже в Сибирь надо ехать. Чтобы... Все санкции сводятся к тому, чтобы выбрать из моего личного окружения каких-то близких мне людей, моих друзей, и их, как у нас в кругах интеллигенции говорят, уконтрапупить как следует. То есть наказать их непонятно за что. Я бы на их месте давно подал в суд, потому что они не имеют отношения, значит, к событиям на Украине, в Крыму, и выбрали как специально двух евреев, одного хохла, понимаете? Ну, как издеваются все равно.